броня крепка, и танки словно ветры, и старшина налил нам от души. Да немец бьет нас в лоб с 2 километров, а нам его лишь матом в лоб прошить. И новой краской зеленеют танки, комбат-аборт за Сталина несет. Вот только жаль, от вражеской болванки нас никакая надпись не спасет. Вы взглядом нас, ребята, проводите, чтоб рычаги давил на все на 100. Небритый черт, механик, свет-водитель, наш Бог-Отец, Бог-Сын и Дух Святой. И чтоб наводчик дьявол лупоглазый вертел быстрее свои маховики, и по машинам вражеским не мазал, всем героизмом нашим вопреки. Из атаки выйти не задетым, а немца коль не задрожит рука, коль попадет так, чтобы рикошетом, а коль пробьет так сразу, чтоб БК. Ну вот и все, загрохотали траки, и лесокрай окутался огнем. А тот, кто будет жив после атаки, пусть остальных из кружки помянет. Броня крепка, и танки наши быстрые, и наши люди мужеством полны. В строю стоят советские танкисты, своей отчизны верные сыны, верные сыны, верные сыны. Красная ракета и вперед. Красная ракета и на полотгаз. Мы не видим света, свет не видит нас. В триплексах летает небо и стерня. Ну давай, родная, вывози меня. А в прицеле скачет прямо над стволом. Ближняя задача — роща за селом. Там проехать шутка 1,5 версты. Только в промежутке на броне кресты. Кто второй, кто первый, все не для меня. Ты снаряд пантеры, выдержи броня. Пусть поможет либо дьявол, либо бог, чтоб под их калибры не подставить. Бог несет нам в лица ветер встречный, калибры вражеских стволов. Мы будем жить легко и вечно, нам только б это взять село. Из-за ближней хаты чей-то длинный ствол. Ну давай, ребята, загаси его. Все равно, какой мне там прицель зверь, выстрел бронебойный разберет теперь. Хруст немецкой пушки, сломанных костей, цифры на вертушке, счетчик скоростей. Ты давай, зараза, в рычаги играй, только ногу с газа, брат, не убирай. Мы ударения пораставим, а скорость ноты разберет. И 30 тонн уральской стали летит вперед, летит вперед. Трассеры снарядов, огненный клубок, вот кому-то рядом залепили в бок. Полыхнула разом в небеса свеча. Мы за вас, ребята, валим сейчас. Тишина запела звонами в ушах, но еще летела на броне душа. На небе вашей, Господа, купели, вся бригада наша, 5 машин теперь. А когда затихли взрывы и стрельба, и горела тихо ближняя изба, а над черной сушью выжженной травы тихо плыли души мертвых и живых. А в облаках цветут гуаши, а над рекой полоска ржи, и это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. И это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. О чем думает человек после танковой атаки? Да ни о чем он не думает, он просто стоит и курит. Как поднимается дым от его самокрутки в небо и смешивается с дымом от горящих боевых машин его товарищей, у которых с хрустом лопается
краска. Дышу, остываю в стволы, и ручек клотает из фляжки. Между драками вянет полынь. Мы сегодня родились в рубашке, и во рту шелестящая медь объясняет, мы живы с тобою. Там кому-то другому гореть после этого встречного боя. Ах, как сладок горящий табак людям, выжившим в танковом тире. Это общая наша судьба под названием Т-34. Этот грохот, стоящий в ушах, и наводчик от пороха серый. Это общая наша душа, что насквозь пробивает пантера. Траектория траков пройдет в неизвестность по жизненной глади, а прославленный танковый взвод догорает на клеве сзади. Мы стоим на пушке вдвоем, в люк вливаются небо гуаши. Это поле с кострами на нем, наше все-таки, все-таки наше. Мы в измятую кружку нальем, мы помянем танкистов бывавших. Это поле с кострами на нем, с утра этого все-таки наше.